Друзья, приветствую вас на канале Ниндзя Капитал. Это утренний обзор. Давайте рассмотрим текущую ситуацию, какие произошли события, как за ночь изменилась диспозиция в мире и на рынках и к чему все это сегодня приведет. Так, друзья, перейдем к нашему ключевому показателю VIX. Он закрылся в промежуточном диапазоне вчера, то есть этот диапазон, он указывает на то, что ситуация не успокоилась, но поскольку пробитие вот здесь вот не произошло, то, соответственно, есть определенная вероятность, которая может привести к тому, что здесь произойдет откат. На самом деле у нас ситуация очень простая. Как там в известной сказке, мне бы 3 дня простоять, до 3 ночи продержаться. Следующая неделя, когда наступит октябрь, она уже будет не такой страшной, не такой волатильной, если на этой неделе те события, которые начали всплывать, не приобретут ужасающий оборот. Так, друзья, ну смотрите, по ВИКСу у нас вот этот диапазон оставшийся, вот если он будет пробит, тогда можно сказать, что все как бы никакие предыдущие модели, которые были связаны с тем, что ситуация устаканится, она не сработает и весьма вероятно разразится уже настоящий полномасштабный кризис. Тем более, многие вещи искусственно сделаны для того, чтобы это произошло. Так, друзья, то, что касается событий, которые произошли вчера. Ну, вчера, во-первых, композитный индекс жилья по Соединенным Штатам вышел, он немножко начинает буксовать. Но смотрите, здесь достигнуты максимумы, которые были накануне кризиса 2008 года, и здесь по-хорошему либо должно начаться движение назад, либо должно выйти на плату. На самом деле оба сценария, они не то, что ожидает текущая экономика Соединенных Штатов, которая заточена на то, чтобы все бурлило и росло. Но это вызывает и противоречия, связанные с ростом инфляции и издержек. Потому что если растет недвижимость, то, соответственно, растет не только благосостояние, но и затраты на недвижимость, которые связаны с оплатой аренды, если она арендуется, и выплатом налога на недвижимость, который привязан к кадастровой, или рыночной стоимости объекта недвижимости. Соответственно, вот это уже тот рост, который весьма вероятно, он уже, наверное, полгода тяготит американскую экономику, а не разжигает топливо спроса. Так, вот индекс доверия потребителей США, вчера тоже он показал негативную динамику. Вот это уже значительно более существенно отрицательный момент, чем то, что связано с жильем, потому что американская экономика, она всецело построена на американских потребителях, на малом и среднем бизнесе. И если данный показатель начинает барахлить, это указывает на то, что действительно в Америке дела идут совершенно не так, как это предполагалось. Я думаю, здесь основной виной данного фактора выступает то, что инфляция вышла из-под контроля. А инфляция вышла из-под контроля из-за сбоев логистических цепочек. А логистические цепочки начали сбоить из-за того, что слишком резво начали переходить на всевозможные зеленые технологии и отказываться от типовых энергоресурсов. Вот этот фактор, он послужил подоплекой ключевой. Конечно, там на самом деле все свелось к тому, что спрос и предложение были разбалансированы. Но по сути именно из-за энергетических переходов, изменения структуры снабжения, во многом эта ситуация она была инициирована. Так, друзья, в Соединенных Штатах сейчас новая тема – это рост госдолга Соединенных Штатов и, соответственно, согласование, несогласование, увеличение лимита этого госдолга. Посмотрим, как в данной ситуации, насколько это болезненная или безболезненная процедура. То, что в конечном счете договорятся, это вероятность 99%, потому что если не договорятся, эта страну ввергнет и весь мир просто в ужасающий кризис. Готовы ли республиканцы и так называемая прогрессивная часть демократов взять на себя ответственность за то, что произойдет? Думаю, что нет. Поэтому здесь страсти будут кипеть, но весьма вероятно, к моменту наступления часа X все станут сговорчивы, потому что иначе в силу имеющейся экономической и геополитической ситуации
возможность несогласия может быть весьма плачевна. Так, друзья, вчера еще было такое интересное событие. Шугали вчера на всю котлету американские народные избранники доктора Пауэлла, гнобили его по-всякому, говорили, что он распустил американские банки, что он опять создал ситуацию, что не контролируются банковские риски, банкам дают слишком много поблажек, дают возможность зарабатывать очень много денег, и все это делается в ущерб рядовых американцев, американской экономики и так далее. То есть доктор Пауэлл – это абсолютное зло, если слушать американских конгрессменов, чиновников, которые на этот счет изливали душу. Что он даже нарушил правила по поводу требований к ликвидности у банков с активами от 250 до 700 миллиардов долларов. Но что я могу сказать? На самом деле, конечно, Пауэлл здесь ни при чем. Причем здесь экономическая ситуация и тот путь развития, по которому идет американская экономика и мировое сообщество. Ну, что я могу сказать? Этой госпоже повезло, что доктор Пауэлл такой интеллигентный агнец. На самом деле, если бы, конечно, был какой-нибудь товарищ побойчее, он бы достал послужной список этой духовитой дамы, за какие законопроекты она голосовала, что там у нее с лоббистской повесткой. В Америке эта вся информация прозрачна. Ну и по поводу других ее грешков. И задал бы ей ряд неудобных вопросов, которые, возможно, заставили бы ее сменить тон. Потому что все люди, которые занимаются политикой, чиновники, так или иначе, если поискать, у них, у кого-то в большей степени, у кого-то в меньшей, можно найти определенные нюансы в их деятельности, несоответствия. Как правило, таких несоответствий и нюансов очень много, и за что зацепиться всегда более чем предостаточно. Я не знаю, здесь может быть просто традиция такая, что глава ФРС, он должен, потупив взор, выслушивать, как его обвиняют в том, что он развалил экономику, но на самом деле можно было на всю котлету ей дать отпор. То есть почему он это не сделал? Ну, я думаю, что здесь вопрос в традициях и в том, что достаточно интеллигентный и мягкий человек доктор Пауэлл. А на самом деле у этой тетечки очень много прегрешений. Ее можно было бы так прижать, что она запищала бы от ужаса. Так, друзья, ну сейчас вот я смотрю, очень активно повестка муссируется, связанная со взломами. Ну, наверное, придется делать отдельный выпуск, я не знаю, или писать расширенную статью в Телеграме, как это делается и как этого избежать, ну или минимизировать и стать хат-таджет для тех людей, которые вот этими преступлениями занимаются, по взломами, проникновениями в компьютеры, в личные аккаунты и так далее. Ну, понятное дело, вот это по поводу VPN, это ерунда, то, что здесь написано, это просто ангажировано в чистом виде. Так, друзья, то, что касается S&P на сегодня, смотрите, вот здесь вчера был отработан новый локальный минимум, на самом деле локальный минимум находится в районе 4290-280 после пробития 4390. Соответственно, сегодня весьма вероятно будет попытка консолидироваться. И если вот этот диапазон у нас устоит, то ситуация весьма вероятно, она откатится и вернется на круги своя. Я понимаю, что этот энергетический кризис, который бушует, он, в общем-то, заставляет изрядно нервничать. Но на самом деле, если мы с вами посмотрим, то такие ситуации, они уже возникали. Схожие фракталы, как это принято называть, они имели место быть на графике S&P не так давно. Поэтому здесь остается весьма ощутимая вероятность того, что все-таки мы устоим, если ВИКС не улетит, и если последний рубеж поддержки по S&P на этой неделе устоит. Так, друзья, далее золото, к сожалению, 1742 не устоял. И поэтому в любой момент может развиться движение на 1680. Но что касается сегодняшнего утра, какое здесь наиболее вероятное движение, скорее всего, будет консолидационное движение в диапазоне 1731-1742. Будет оно пытаться постучаться в 1742 и будет находиться
в боковике. С моей точки зрения, первая половина дня – это наиболее вероятный сценарий по золоту. Так, друзья, далее нефть. Сегодня на текущий момент уровень поддержки 77,5. Если он не пробивается, мы здесь консолидируемся и отскакиваем на 78,7. Пробитие 77,5 ведет к тому, что будет движение на 76,1. Так, друзья, далее рубль-доллар. Сегодня размещение ОФЗ, но, как вы видите, развившееся укрепление, оно уперлось вот в этот уровень, который 72,7, 72,75. Соответственно, на текущий момент у нас новый локальный уровень, который проходит в диапазоне 72,65, 72,5. Если этот уровень пробивается, то мы пойдем тестировать значение в районе 72,05. Такой сценарий мне видится маловероятным. Весьма вероятно, сейчас здесь произойдет консолидация и отсюда пойдет отскок, у которого цель движения будет в район 73,25 на сегодня к вечеру. Друзья, все, основные моменты, основные инструменты. Спасибо за внимание, успешных торгов.